Сальве, с вами недовольный римлянин. В 2020 году на стриминговом сервисе, да простят меня боги, Netflix, вышел сериал «Варвары». В основу его сюжета легла история про разгром в 9 году нашей эры колонны Квинтелия Вара в Тевтобургском лесу, где было уничтожено 3 римских легиона – 17, 18 и 19, вместе с приданными вспомогательными отрядами. А император Август по ночам орал: «Вар, верни мне мои легионы». Создатели уверяли, что пытались максимально передать события и материальную культуру на экране. Посмотрим же, насколько им это удалось, и были ли привлечены секретные документы Зоны 51. Ну что ж, приготовимся к просмотру. Начинаем. Стартует сериал с игры детей, бегающих между сделанными криворукими бомжами шалашей. Шалаши, потому что домами это назвать трудно, так как в промежутке между прутьями не то что виден дневной свет, там можно руку просунуть. О дверях и вспоминать не хочется, но зато подслушивать никто не будет. Если мне не изменяет память, Германия находится не на экваторе и не в африканской саванне, где всегда тепло, а на севере. Я понимаю, что германские мужики настолько суровые, но все же, кого такое строение может согреть? Максимум, что может от него поучиться, это сквозняк. Зато окна строить не надо, и так видно. Круче тут только ворота, через щели в которых можно смело стрелять из крупнокалиберной артиллерии. Мы строим новую реальность. Надежную, комфортную. Мы строим для вас. Главную героиню зовут Туснельда. Она дочь местного представителя знати из племени херусков по имени Сегест. Так как аристократия была прежде всего воинской, перед нами предстает истинный воин, победивший не 1 литр пива с сосисками, что сразу говорит нам о тщательном кастинге при подборе актеров на главную роль. Кроме римлян и Армения, он тут единственный бритый мужик, намекая на то, кто в сериале главная крыса. Ходит Сегест в какой-то снятой с бомжа грязной тельняшке. Отец Армения, вождь херусков, Сегемер, одет не лучше, ведь именно так, по мнению создателей, выглядят вожди и знатные воины. Отличный костюм. Жонглировать умеете? Нормальную одежду мы увидим разве что на Армении и еще паре вождей под конец сериала. Туснельду пытаются выдать за малолетнего вождя из племени хаттов. 5 лошадей. Абсолютно справедливо заявляя: бедра узковаты. В наши-то времена? Да за такую тощую. Разумеется, сильная и независимая Туснельда демонстрирует свой характер. Дескать, нафиг меня, до свадьбы мацать, намекая, что наша героиня не такая, как все. Ты должна развивать свой хлебальник только за тем, чтобы я в него с***ный хер совал. А так, блядь, помалкивай. Сделаем небольшое отступление и немного поговорим о самих германцах. Ведь прикол в том, что германцы германцами себя не называли. Это название им дали кельты, то есть галлы, что в переводе означает «соседи». Это название попало к римлянам, которое благодаря римским историкам и закрепилось за восточными соседями галлов. Сами германцы называли себя обобщенно свеями, то есть своими, дабы отличать близких друг от друга по культуре и языку племена, отличавшиеся от кельтов и своих южных и восточных соседей. К этому моменту союз свеев уже распадался. Но вернемся к нашему шедевральному произведению. В разгар обсуждения покупки жены прибывает римская кавалерия с центурионом и аквилифером с орлом легиона для сбора дани. Я
приехал, чтобы заявить о праве первой ночи. И если в визита римлян заданию я еще повею, то в знаменосца легиона с легионным орлом в какой-то Засранск граничит с диагнозом идиотия. Интерес вызывает шлем. Он сделан на основе реальной археологической находки галло-императорского шлема из коллекции Акселя Гутмана. Интурист хорошо говорит. А что он говорит конкретно? Что? А пес его знает. Сигест, о чем он? Рим требует дань. Любопытно, а ну как бы батя Туснельды не знал латыни, как бы вы донесли до них информацию? Надо бы переводчика. Был у нас толмач немчин. Ему переводить аулыка не вяжет. Мы его в кипятке и сварили. На удивление, что действительно заслуживает уважения, так это чистый латинский язык, без стереотипных средневековых произношений, вроде цеканий. Римляне в сериале будут говорить на латыни. Радует и то, что в римлян играют темноволосые, смуглые актеры, действительно внешне похожи на римлян, а не афро-римляне и азиаты, что, собственно, свойственно для Нетфликса. Центурион на латыни втирает варварам, что император Август назначил нового наместника Публия Квинтелия Вара, что неверно, так как события сериала происходят в 9 году нашей эры, а Вар был назначен на эту должность еще в 7 году нашей эры. То есть фактически Квинтелий Вар уже 3-й год, как находился на этой должности в Германии. Вождь, который на протяжении всего сериала ведет себя скорее как сельский староста из деревни под названием Тупые Углы, похож на бомжа. Никаких признаков статуса ему не надо. Позади него стоит еще один из ключевых персонажей, играющий кубиками пресса, секси-бой, не пропускающий ни одной тренировки в качалке и хахой Туснельды по совместительству, сын пивовара по имени Хаган, для которого, по всей видимости, придумали не имеющую аналогов распашную рубаху. Тебе понравилось? В целом, римляне по сериалу — это такое местное ОПГ, выбивающее бабки из населения. Будешь платить, пидор? Да я заплачу. Заплатишь, пидор, заплатишь. Зажлобив коров и овец, вождь решает, что хватит терпеть этот рэкет, и намеревается собрать тинг, на который к бомжевождю поезжают такие же бомжеватого вида сельские старосты, именуемые почему-то вождями племен. Вообще, это грязь, это наши лучшие друзья. Ладно, вначале Сигест по всей деревне ходит в домашнем. Проблемы с алкоголем и все такое, но тут на минуточку. Слет всех вождей, где каждый, как минимум бы, попытался выпендаться друг перед другом, надев все только самое лучшее. Это как если бы на саммите Большой Двадцатки главы государств поехали бы только в трусах и футболках. Впечатление, что все они поехали из Зиона. Больше вопросов тут вызывает только вечернее платье Туснельды с разрезом почти до трусов. Видимо, именно в такой одежде удобнее всего работать в селе. Что же в реальности носили германцы? До наших дней сохранилась рубаха из Торсбергского болота. Датируется она 3 веком нашей эры, но встречается на изобразительных источниках, датируемых рубежом нашей эры. Изготавливалась она из сукна с плетением в виде ромбиков и елочек. По конструкции была довольно проста. Сшивалась из 2 половин, а по бокам пришивались рукава, имевшие на конце некое подобие манжетов, отгибающиеся наружу. Зимой их можно было использовать в качестве перчаток. Конкретно на Торсбергской находке воротник отсутствовал. Бока рубахи, ниже рукавов, вместе с шова могли украшаться небольшими косичками, ранее по ошибке считающихся завязками. Все из того же Торсберга,
нам известны и длинные узкие шерстяные штаны, завязываемых на лодыжках и перевязанных поясом на талии, а к штанам снизу пришивались своеобразные носки. Кстати, с III века их начинают носить и римляне. Поверх всего этого мог надеваться тяжелый шерстяной плащ, который можно было использовать как одеяло. Пожалуй, одним из немногих нормальных элементов германского костюма тут является сделанная по реальной находке германские кожаные мокасины, в которые обут брат Туснельде. Прически у большинства германцев такие, что они больше напоминают не германских воинов, а слет байкеров-металлистов, ну или фан-клуб группы ZZ Top после глубокого похмелья. Хотя, по правде говоря, у некоторых мы все же можем увидеть плохо сделанный свебский пучок. В качестве альтернативы свебскому пучку волосы могли носить стянутыми назад в пучок. На 14-й минуте нас наконец знакомят с главным героем повествования – Арминием, поехавший в кавалерийском шлеме с железной маски, напоминающую легендарную серебряную маску из Калькаиза, ну или Калькайзе. Подобные маски действительно использовались среди римских кавалеристов и знаменосцев. Но качество исполнения маски меркнет сразу по предстоящей Арминия с Варом, где тот называет знатного херуска сыном. Ясно. Ты все еще под кайфом? Нет. Выясняется, что по сюжету Арминия отправили на воспитание к Вару, Будь сильным, сын. у которого в реальности был собственный сын. Что же нам известно о Арминии как исторической фигуре? О молодости Арминия мы почти ничего не знаем, чем, очевидно, и воспользовались сценаристы. Родился он около 18 года до нашей эры в семье знатного херуска Сегемера. И действительно, в детстве, в 8 году до нашей эры, со своим младшим братом Флавием был отдан римлянам в качестве заложника в знак верности племени перед империей, которую херуски вынуждены были признать после понесенного поражения от римской армии под командованием Друза. Находясь в заложниках, Арминий получил римское образование, и его приучали к римской культуре. Такой подход был крайне эффективен, ведь, вернувшись домой, человек, которому с детства втирали о высокой римской культуре и ее превосходством над варварством, был бы неосознанно отличным римским агентом влияния на своей родине и на которого можно было бы опереться при проведении экспансии и подчинении территории. Все это довольно неплохо отображено в сериале, когда Арминий пытался половину сериала отождествлять себя непосредственно римлянином. Также показан момент, где Вар говорит Арминию, что тот не вернется в Рим, а останется в Германии и возглавит херусков, так как именно для этого он и был взрощен Римом. Он действительно успел отслужить в римской армии на командной должности во вспомогательных войсках, о чем упоминается в сериале. Вернулся в Германию он между 6 и 8 годами нашей эры, после службы в Панонии, а не в 9 году, как показано в сериале. То есть, к моменту описанных событий он уже вернулся в свое родное племя. Трудно сейчас сказать, был ли он там изначально в должности римского офицера или был вновь призван. Умер Арминий где-то между 19 и 21 годами нашей эры. Его отравили соперничающие племена. Не исключено, что это могли быть члены его собственной семьи, которые были встревожены его растущей автократией. Своими чертами лица актер довольно неплохо похож на бюст Арминия. Правда, вопросы вызывают цвет его волос. Видимо, во имя он впитал в себя не только римскую культуру, но и краску для волос. А что же Квинтилий Вар? Насколько достоверно авторы воплотили его на экране? Его образ в источниках довольно противоречив.
Как Велий Патеркул, так и Дион Кассий считали Вара крайне посредственным военачальником, чему, правда, противоречит Иосиф Флавий. Разумеется, он имел опыт командования армией, пройдя все важные ступени военной карьеры для римского аристократа. В 15 году до нашей эры он командовал 19-м легионом в Реции и Ноике. Впрочем, коррумпированность и жажда к наживе также были не чужды Вару. Так Велий Патеркул, говоря о Варе, писал: то, что он не пренебрегал деньгами, доказывало Сирии, во главе которой он стоял. Бедным он вступил в богатую страну, а вернулся богатым из бедной. Он был гондоном. В то же время Вар довольно неплохо зарекомендовал себя как администратор во время своего губернаторства в 9 году до нашей эры в провинции Африка, а затем в Сирии, одной из самых стратегически важных провинций на Востоке. Так в Сирии ему приходилось вести тонкие дипломатические отношения с Парфией и контролировать ряд вассальных государств. Особенно он отличился, разрешив в 4 году до нашей эры кризис престолонаследования в Иудее после смерти Ирода Великого, беспощадно подавив мятеж. Именно хорошие навыки администратора, проявленные Варом на Востоке, стали причиной назначения его командующим в Великой Германии, где он должен был найти надежных союзников для Рима и заложить фундамент для будущей провинции. Именно поэтому Вар занимался не столько военными, сколько привычными ему судебными и административными вопросами. Тем не менее, в Германии свои навыки дипломата должным образом реализовать он не смог. Это неплохо отражает момент, где Арминий, подойдя к Вару, говорит, что племена не понимают наших обычаев. Когда Вара приглашали в качестве арбитра в судебных разбирательствах между вождями племен, он не понимал всех тонкостей местных порядков, из-за чего часто выносили вердикты, не устраивающие обе из сторон, либо попросту не вписывающиеся в местные порядки, что страшно раздражало местных.